Кто и почему охотится на американских президентов, РФ заявляет об оккупации украинского населенного пункта, а Лукашенко призвал отвести войска от границ. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Покушение на Трампа. Как стрелок оказался с винтовкой на крыше напротив трибуны с Трампом, что известно о реакции спецслужб и кто теперь победит на президентских выборах в США. Не первый раз это происходит. Лукашенко готовится к разговору с Путиным. Что собираются обсуждать и почему в Минске призвали отвести войска от границ? Серьезно перегружен, но тем не менее страну надо защищать. Путин фиксирует свои военные преступления. В российском Минобороны отчитались об использовании так называемой «царь-бомбы». На какой населенный пункт Украины ее сбросили? Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Также оставляйте свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начнем. Покушение на Дональда Трампа является первым покушением за последние 40 лет с использованием оружия. Associated Press пишет, что последний подобный случай произошел с Рональдом Рейганом в марте 1981 года. И если тогда одна из пуль попала Рейгану в грудь, то пуля для Трампа зацепила его ухо. Все произошло после непродолжительной речи, в которой Трамп говорил о преступниках и наркоторговцах, а также о ситуации на границах. И посмотрите, что случилось с нашей страной. Вероятно, 20 миллионов человек могли попасть в США. И знаете, этот график немного устарел. Этому графику пару месяцев. И если вы хотите увидеть действительно что-то печальное, взгляните на то, что произошло. Стрелок расположился на крыше одного из зданий напротив трибуны. Там же по нему и прилетела пуля от спецслужб, которые охраняли Трампа. Работу правоохранителей запечатлели свидетели. По последним данным, Трампа пытался убить 20-летний Томас Мэтью Крукс. Он, кстати, убил одного из тех, кто был за спиной Трампа на трибуне, и еще 2 человек тяжело ранил, пишет Associated Press. Кроме того, в ФБР назвали этот инцидент покушением. Этим вечером произошло то, что мы называем попыткой убийства нашего бывшего президента Дональда Трампа. Покушение на Трампа уже обрастает конспирологическими версиями. Западные СМИ пишут и о проклятии американских президентов, и о медлительности секретных служб США, и о том, что участники встречи с Трампом видели подозрительного человека на крыше, но службы на него не отреагировали. У него была винтовка. Мы отчетливо видели, как он держал в руках винтовку. Мы указываем на него, а внизу бегают полицейские. Мы такие: «Эй, чувак, там на крыше парень с винтовкой». А полиция такая: «Ха, точно». Как будто они не знали, что происходит. Сам же Трамп поблагодарил секретные службы США за оперативность. Сейчас его жизни уже ничего не угрожает. О чем же говорит попытка убить Трампа и принесет ли она ему победу на президентских выборах? Этот вопрос мы задали политологу-американисту Александре Филипенко. Действительно, не первый раз это происходит, и вспоминается не только Рональд Рейган, не только Франклин Рузвельт, не только Теодор Рузвельт, но и, конечно же, Джон Ф. Кеннеди, который был убит после покушения в Далласе, штат Техас, а в тот день, когда он прилетел в Даллас, город был обвешан плакатами с его изображением и подписью «Разыскивается живым или мертвым», а пресса была наводнена огромным количеством разгромных статей с ужасающей критикой президента Кеннеди. Такое поляризованное состояние общества как раз и вызывает подобные трагические ситуации. Конечно, есть большой соблазн говорить о том, что результаты выборов предрешены. Конечно же, сейчас Дональд Трамп выглядит уже как буквально герой, пострадавший за свои взгляды, человек, который отстаивает какую-то позицию, за которую на него произведено покушение. Но пока еще до выборов достаточно длительное время. И американская политика тем удивительна, что совершенно неожиданные могут произойти ситуации. И не всегда покушение на кандидата в президенты означает его выигрыш.
Сам войска отправил и теперь сам отводит. Лукашенко уже не мерещится нападение со стороны Украины. Настроение в Минске в очередной раз поменялось, и теперь самопровозглашенный заявил военным о необходимости отвести белорусские войска от южных границ республики. Подал все так, будто украинцы испугались войск РБ, развернулись и покинули позиции. После определенной нашей работы украинцы свои вооруженные силы и дополнительно войска, которые они перебросили к нашей границе, это было немало тысяч человек, они от границы отвели и вообще вывели из зоны белорусско-украинской границы. То есть тех войск, которые усиливали их действия, и с границы ушли. В очередной раз Лукашенко говорит, что он не враг для украинцев, но не напоминает, как спокойно пропустил российские войска через территорию республики. Теперь же диктатор рассказывает, что нападение может готовиться с запада, а вообще, по словам Лукашенко, нужны переговоры. Надо разговаривать. Я думаю, мы в ближайшее время на встрече с Владимиром Путиным обсудим эти проблемы и подумаем, как мы будем действовать дальше. Напомню, что после того, как в феврале 2022 года российские войска вторглись в Украину с территории Беларуси, в Киеве уделяют сейчас большое внимание защите северных границ страны, рубежи укрепляют, строят оборонительные сооружения и минируют, чтобы предотвратить повторное наступление. Кстати, в украинской разведке на днях осторожно намекнули, что наступление россиян с севера возможно, правда не уточнив, на каком именно направлении. Наступление российских оккупантов тем временем фиксируют на востоке Украины. Мониторинговые каналы и Американский институт изучения войны пишут о непростой ситуации в населенном пункте Урожайное Донецкой области. В частности, Deep State сообщает, что Урожайное перешло под контроль путинского войска, о чем ранее заявляли Z-пропагандисты. Этот поселок небольшой, площадью всего в 1,5 квадратных километра. Силы противника были значительны. Располагаем информацией о 2 ротах личного состава. Предпосылки и причины такого краха обороны уточняем. Тем временем в Украине обсуждают удары по российским НПЗ, и, как известно, время от времени эти атаки по нефтебазам являются весьма успешными. Так украинцы могут ослабить силы противника. Вдоль Азовского моря россияне практически уже запустили эту железку. Естественно, по этой железке идет достаточно большое количество топлива. Российская армия, которая растянута вдоль Азовского побережья на глубину где-то 80 километров, она жрет очень много дизеля, и, естественно, это на эти поставки по железной дороге. И вот основные базы находятся в Ростовской области. И это одна из основных задач сейчас на данный момент наших спецслужб, наших вооруженных сил Украины, эти нефтебазы уничтожить. Их прикрытие полностью практически невозможно, их очень много с одной стороны, с другой стороны это легкая цель, легкая добыча для выполнения нашими беспилотниками боевых задач. Тем временем в сети обсуждают видео с камер наблюдения, которые установлены на одной из российских нефтебаз, по которой прилетели украинские дроны. Даже Z-пропагандисты высмеивают то, что охранникам выдали антидроновые ружья для борьбы с беспилотниками самолетного типа. Как видим, результат один. Точное попадание по резервуарам с топливом. Ружье оказалось бесполезным. Россияне продолжают фиксировать свои военные преступления и, не стесняясь, демонстрируют их всему миру. Российская Минобороны хвалится тем, что теперь путинские войска сбрасывают на украинские города фугасные авиационные бомбы 3000, которые сейчас прозвали «Царь-бомбой». Вес боевой части до 1500 килограммов. Россияне показали, как сбрасывают ФАБ-3000 с истребителя Су-34. Традиционно говорят, что не бьют по мирным объектам, хотя на самом же деле четко видно, как авиабомба падает на жилую застройку одного из населенных пунктов. Вероятно, что этот удар был нанесен еще 20 июня по больнице населенного пункта Липцы Харьковской области. Тогда этому прилету очень радовались российские Z-военкоры. Бомба упала рядом со зданием, но вызвала серьезные разрушения и значительную взрывную волну. Теперь же россияне, судя по заявлениям, готовы и далее уничтожать украинские города. Сложно представить такую цель, которой бы нельзя было поразить авиабомбой такой номинальной массы.
Более полусотни нобелевских лауреатов требуют от Лукашенко освободить всех политзаключенных. Об этом идет речь в официальном письме, под которым и оставили свои подписи лауреаты. Они призвали Лукашенко продемонстрировать гуманность и сострадание. К тому же, по мнению нобелевских лауреатов, такой шаг был бы большим плюсом для самого Лукашенко. Недопустимо подвергать народ вашей страны суровым испытаниям и условиям содержания только за их убеждения. Каждый человек имеет право на свое мнение и заслуживает уважения к своей индивидуальности. У вас есть уникальная возможность перевернуть страницу прошлого и войти в историю не только как бескомпромиссный правитель, но и как политический лидер, проявивший мудрость и сострадание, ответственный за свой народ и его будущее. Напомню, что в белорусских колониях по оценкам правозащитных организаций и Координационного совета Беларуси могут находиться от 1500 до 5000 политзаключенных. Нобелевские лауреаты напоминают, что среди них есть журналисты, ученые, врачи, рабочие, общественные деятели и правозащитники, в том числе лауреат Нобелевской премии мира Олесь Беляцкий. Друзья, спасибо вам за поддержку, вы наша опора. И напомню, что ваша помощь и участие помогает нам делать работу и видеться с вами каждый день. Постоянных донаторов и их комментарии вы видите сейчас на экране, и мы благодарны за эту поддержку. Если же вы хотите присоединиться к их числу, то нажимайте на кнопку «Спасибо» под нашим роликом, оставляйте свой донат или становитесь постоянным спонсором канала. Мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.